Что нам делать, если в своей жизни мы сталкиваемся с теми вызовами, которые превосходят наши возможности? Поступать как Давид. О том, как поступал Давид, мы сегодня прочитаем в 107-м псалме. 107-й псалом состоит из двух частей, которые уже ранее мы читали в псалмах. С 1 по 6 стих эти стихи можно также найти в 56-м псалме. И с 7 по 14 стих мы находим в 59-м псалме. На вот этой, на второй части 107-го псалма мы сегодня остановимся более подробно. В них Давид перечисляет все те области, которые он завоевал во время своего правления. Он перечисляет врагов, с которыми ему, ему необходимо сражаться. И во время царствования Давида территория Израиля выросла в два-три раза по сравнению с предыдущим царем Саулом. И действительно, для Давида, я думаю, это был серьезный вызов. И потому, как он справлялся с этим, с этим вызовом, как что происходило у него в сердце, мы можем прочитать в этом псалме. Мы сейчас читаем 11-14 стих. Кто приведет меня в укрепленный город? Кто доведет меня до дома? Не ты ли, Боже, который нас отринул и не выходишь с войсками нашими? Окажи нам помощь в борьбе с врагом, потому что людская помощь бесполезна. С Богом мы одержим победу, Он не звернет наших врагов». В этих стихах Давид противопоставляет Божью помощь человеческой помощи. И он говорит о том, что Божья помощь — это сила, что Бог окажет помощь. И в то же самое время о человеческой помощи он говорит о том, что она бесполезна, и потому мы приходим к выводу, что в тех ситуациях, которые превышают наши возможности, мы можем приходить к Богу. Но что делать нам, когда изо дня в день мы сталкиваемся с теми ситуациями, которые уже были до этого, которые нам знакомы, те трудности, которые мы уже не один раз проходили. Об этом тоже мы можем учиться у Давида, о том, что и такие ситуации также надо доверять Богу. Я хотел бы с вами поделиться тем принципом, который я практикую. Он звучит так. Если я не молюсь об этом, то и не думаю об этом. То есть в нашей жизни есть вещи, которые постоянно повторяются. Да? И часто мы думаем, что не стоит об этом молиться, не стоит это приносить Богу. Но этот принцип говорит о том, что если мы не молимся о чем-то, то и не стоит это делать. Потому я хотел бы пожелать нам всем в сегодняшнем дне, чтобы те вещи, каждая вещь, каждая ситуация, каждая сфера нашей жизни, мы ее посвящали Богу и приносили ее в молитве.